Приветствуем вас на канале завода EasySteam. Меня зовут Никита. И сегодня я спешу поделиться с вами приятной новостью. Наша компания приняла решение подарить уникальный подарок одному из наших подписчиков. Этим розыгрышем мы открываем череду новогодних праздников. Пусть он подарит вам праздничное настроение, приятные эмоции и возможность поверить в чудо. Главный и единственный приз – новинка 2021 года. Печь-камин Монфорт. Отопительная печь-камин Монфорт с высоким КПД и номинальной мощностью 8 кВт, которая предназначена для обогрева жилых и общественных помещений объемом от 80 до 160 кубических метров, достанется тому, кто выполнит условия, о которых я сейчас расскажу. Быть нашим подписчиком в Инстаграме, YouTube-канале или официальных группах в соцсетях ВКонтакте, Одноклассники, Facebook. Разместить на своей странице в любой социальной сети публикацию об участии в розыгрыше отопительного печи-камина Монфорт от компании EasySteam со ссылкой на наш аккаунт или группу. В тексте рассказать, куда вы планируете его установить, почему он должен достаться именно вам и приложить фото или видео объекта. Заполнить анкету участника по ссылке. В случае выигрыша победитель обязуется выполнить обязательные условия. Принять участие в видео с вручением подарка, установить в течение 2 месяцев печь-камин и согласиться на проведение съемок работающего отопительного печи-камина у себя на реальном объекте. Все ссылки и инструкции на участие в розыгрыше будут в описании под видео. Период проведения розыгрыша с 15 декабря 2021 года по 14 января 2022 года включительно. Победителя определим 15 января. Все анкеты участников мы проверим и составим итоговый список, из которого с помощью генератора случайных чисел мы определим одного победителя, будущего владельца печи-камина Монфорт. Видео с розыгрышем мы разместим на нашем официальном сайте в разделе «Новости» и во всех социальных сетях. Поздравляю всех с наступающими новогодними праздниками и желаю удачи!